Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Григорий, это проект BBB-QQQ. Мы рады сообщить, что в нашем ассортименте появились бруски для копчения и дрова от одного из самых ведущих производителей компании Chef Grill. Бруски для копчения и экологические дрова из самых разнообразных районов земного шара. И сегодняшний наш обзор будет посвящен им. Поехали! Мапане. Страна происхождения Намибия. Самая твердая и сухая древесина. Рекордсмен по длительности горения и количеству выделяемого тепла. Данное дерево растет среди песков в засушливых областях Зимбабве, Намибии и Мозамбика. Вырубать мапаны запрещено, поэтому на дрова идут погибшие от засухи или удара молнии деревья. Мапаны – настоящий долгожитель среди лиственных пород. Возраст может достичь от 800 до 2500 лет. Дает максимум тепла при минимальном расходе. Дрова горят равномерно и дают очень интенсивный жар в течение 2-3 часов. После прогорания угли сохраняют тепло до 12 часов. На них можно несколько раз подогреть или пожарить мясо, а также любые другие блюда, не разжигая огня повторно. Мапаны отличаются от других пород тем, что дольше горит и держит температуру даже в холодное время года. Например, если вы решили устроить свой барбекю зимой или поздней осенью, можете не волноваться по поводу того, что дрова могут потухнуть. Прекрасно подходит для камина или для бани. Температура поднимается до 300-500 градусов по Цельсию при использовании данных дров. Также данная древесина обладает антисептическими свойствами. В ее золе содержится много фосфора и кальция, поэтому можно использовать даже для удобрения почвы. Влажность составляет 2%. Прекрасный показатель. Это означает, что при горении данное дерево выделяет минимум дыма. Мапаны прекрасно подходят для жарки мяса, а также для растопки камина и бани. Время горения 90 минут, время тления от 150 до 240 минут. Дрова из сорта дерева Камелтерн, так называемая верблюжья колючка, которая растет на песчаных почвах Южной Африки. Это дерево легко переносит и экстремальную жару, и холодные ночи в пустыне, и отсутствие воды. Жгучее солнце естественным образом выпаривает из него влагу, поэтому данный вид дров считается одним из самых сухих деревьев в мире и находится под защитой. Вырубать их запрещено. Идеально подходят для приготовления говядины, свинины и дичи. Прекрасно подходит для камина. Древесина очень сухая и плотная, поэтому жар распределяется равномерно. Таким образом, ваше мясо не останется сырым и не пригорит. Оставшиеся угли дают возможность разогревать и готовить блюдо до 10-12 часов. Даже небольшой связки таких дров хватит надолго. Килограмм камелтерна или верблюжьей колючки заменит 3 килограмма березовых или дубовых дров. Отличительной особенностью является приятный мускусный аромат, который можно уловить при использовании данных дров в готовке или растопки. Показатель влажности 2%. Прекрасный вариант для готовки и растопки камина. Время горения 90 минут, время тления от 150 до 240 минут. Сорт дерева Сиклибуш или Сикельбос растет в Южной Африке, в частности в окрестностях Драконовых гор и к северу от них до границы с Танзанией. Отличается особой прочностью, за что в Африке его называют железным деревом и часто используют в быту. Делают трости, ограды, а также музыкальные инструменты, в частности флейты. Горит данное дерево долго, жарко, равномерно, дает до 2 часов интенсивного жара, минимум дыма и сажи, идеально подходит для говядины и свинины, а также традиционно может использоваться в бытовой растопке камина или бани. На оставшихся углях от использованного дерева можно готовить до 10 часов. Также особым свойством обладает древесина. В ней содержатся ароматические масла, которые придают легкий мускусный аромат и пряный вкус. Показатель влажности 2%. Данный вид дров идеален для барбекю. Время горения 120 минут, время тления от 150 до 240 минут. Традиционные дрова из березы, страна происхождения Карелия. Данный вид дров специально высушен в камере при температуре 50 градусов. Отсюда минимальный показатель влажности для такого сорта дерева это 10%. Идеально подходит для любых блюд, но отдельно хотелось бы выделить применение данного вида дров для растопки бани или камина, так как они дезинфицируют воздух и при горении дают приятный смолистый аромат. Не искрят, не стреляют, горят медитативно, мягким, ровным, голубоватым пламенем. Таким образом, дрова из карельской березы прекрасно подойдут вам, если вам нужен в первую очередь достаточно экономичный и бюджетный вид дров. Время горения 20-35 минут, время тления 60 минут.
Дрова из кавказского дуба. Страна происхождения Адыгея. Не случайно в культурах разных стран дуб считается символом силы. У него очень прочная древесина, которую во все времена использовали для строительства домов, сооружений и кораблей. Данный вид дров не исключение. Кавказский дуб из лесов Адыгеи отличается особой твердостью. Данный вид дров прекрасен для применения в быту, а также в приготовлении курицы, овощей, сыров, свинины, говядины, любого вида мяса, а также прекрасен для коптильных камер. Идеально подходит для бани. Небольшого количества таких дубовых поленьев достаточно, чтобы горячо растопить баню и надолго поддерживать в ней тепло. Дрова из дуба дают мало дыма, зато дают максимально приятный древесный аромат. Если вы будете использовать данный вид дров для барбекю или мангале и коптильной камере, учтите, что дуб горит равномерно и спокойно, а его угли сохраняют высокую температуру достаточно долго. И не будем забывать, что в бочках из такого дуба чаще всего выдерживают вино. Данная древесина отличается душистым тоном специй и пряным ароматом. Показатель влажности у данных дров 10%, а также проект BBB QQQ напоминает, что нельзя использовать дубовые дрова в закрытом помещении, если у вас аллергия или заболевание дыхательных путей. Будьте осторожны. Время горения 50 минут, время тления 60 минут. Дрова из лиственных пород оливы, страна происхождения Испания, уровень влажности 8%. Данные дрова получают из засохших веток и стволов. Дрова данные встречаются нечасто, поэтому просим обратить на это внимание, так как рубить живые деревья из оливы запрещено. Дрова выглядят красиво из-за узорчатого рисунка древесины, разгораются неторопливо, горят золотистым пламенем. Идеально подходят для овощей, курицы, рыбы, имеют приятный древесно-цветочный аромат. Прекрасно подходит для растопки камина. Олива дает меньше жара, чем другие деревья, но горит также спокойно и равномерно, поэтому отлично подходит для приготовления легких блюд из овощей, курицы и рыбы. Данные дрова отличает превосходный и равномерно спокойный рисунок пламени при горении. Время горения 60 минут, время тления от 80 до 120 минут. Дрова из виноградной лозы, происхождение Крым, а если быть точным, пригороды Севастополя. Именно из окрестностей, с виноградников в окрестностях этого города данные дрова и поступают к нам в продажу. Уровень влажности 10%, превосходно подходит для приготовления блюд из курицы, свинины и говядины, отлично подходит для растопки камина, великолепно подойдут для использования в коптильной камере. Виноградная лоза горит дольше, чем хвойная или лиственная порода, например, та же береза или дуб. Лоза очень плотная, поэтому мясо прожаривается быстро и равномерно. В виноградной лозе не содержится смол, поэтому вы не получите практически дыма или сажи. Если вы будете использовать данные дрова в камине, вы получите мягкое тепло и приятный сладковатый аромат. Время горения 60 минут, время тления от 80 до 120 минут. Друзья, в сегодняшнем нашем обзоре мы рассмотрели бруски для копчения и дрова от одного из ведущих производителей компании «Шеф-Гриль». Очень надеемся, что наш обзор будет полезен вам при выборе дров и брусков для копчения, которые идеально подойдут для вашего гриля, мангала, камина и бани. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, ждем ваших заказов в нашем интернет-магазине. Пока!